Если вы не фанат елок так же, как и я, или в доме есть маленькие дети, которые будут трогать и разбивать новогодние игрушки, то предлагаю украсить в доме хотя бы одну зону, которая создаст праздничную атмосферу. Я заказала себе гирлянды, декоративные носки и ампельную ветку из елки, которая пришла не в том виде, в котором я ее ожидала. И мне пришлось включить фантазию, чтобы все-таки ее использовать. Также я заказала держатели для гирлянд, чтобы красиво и незаметно прикрепить декорации. С прошлого года дома осталась гирлянда роса, которую я использовала в декоре в этом году снова. Декорации можно по-разному применять и менять прямо на одной и же зоне. Главное включить свою фантазию и посмотреть, что вам нравится больше. Украшайте ваш дом с любовью и всех с наступающим праздником!